Нет, это еще не карбюратор. Вот такой переходник. Так, с этой стороны задиров особо нет. Но с этой стороны, конечно, много. На выхлопе очень много задиров. Сейчас покажу. Вот сторона выпуска. Кольца не залегли так-то, если по уму. Они еще ходят, но задиров очень много. Именно на выпуске. Готово. Ой, как.
сюда. Тут все просто.